Мария Погорелова. Загрустила река. Присмирела река, приуныла, запечалилась вся, загрустила. Ей недолго осталось плескаться, с ветром другом придется расстаться. Гребни волн он ее не расчешет, успокоить не сможет, утешить. И не будет красой любоваться, не заставит ее волноваться. Скоро холод придет, непогода, и закружит зима хороводы. До весны застеклит, заколдует, закует в колыбель ледяную. В белоснежных запрячет сугробах, не найдет больше к ней он дорогу. Сам гулёна совсем ненадежен и к изменам всегда расположен. Заведет бурный флирт вдруг с пургою и вернется назад лишь весною. Загрустила река, приуныла, ничего не изменишь ни в силах. Все печалилось, тихо грустила, и однажды смиренно застыла. Читала Наталья Первина.